Добро пожаловать! Пришло время вспомнить один очень странный, интересный лично для меня девайс. Он был, и в данном случае, конечно же, я говорю про PlayStation Portal. Очень-очень сильно неоднозначный девайс. Многие его ненавидели, меня, конечно, он прикалывает, потому что мне очень нравятся странные вещи, поэтому, собственно, он и появился, и было по нему первое впечатление. Спустя определенное время, которое прошло и которое я провел с данным аппаратом, выскочили очень-очень интересные, я бы так сказал, болячки данного аппарата, о которых, собственно, я бы и хотел вас, о которых, собственно, я бы и хотел рассказать в данном видео. Самое главное, самая отвратительная черта данного девайса — это, конечно же, не его стабильность подключения, не его качество стрима, а его батарейка. Потому что живет он просто отвратительно. Если мы его кладем в спящий режим, берем, например, вот такой вот девайс под названием Lenovo Legion Go, кладем его в спящий режим, мы получаем через, точно не помню, но примерно неделю, что вот этот вот у нас становится кирпичом, а Lenovo каким-то образом живет. Я напомню, что здесь установлен ARM процессор от Qualcomm, какой-то очень слабенький, очень стрёмненький, и вообще ему бы пора на пенсию. Я не знаю, что тут может жрать. Wi-Fi? Нет. К Wi-Fi он не подключается почему-то в спящем режиме. Почему? Неизвестно. Что еще это может быть? Без понятия. Возможно, они неправильно настроили свой Android в плане жизни от батарейки. Он живет примерно как вот этот вот контроллер. Магия, конечно же, магия. Почему нельзя было сделать нормальную операционку, нормальную батарею, неизвестно, но хомячкам нужно продавать девайс, поэтому мы, собственно, его и продаем. Далее, как я уже упомянул, это его стабильность подключения. Он может просто так отвалиться, без всяких ошибок, ничего. Просто картинка зависает, на PlayStation видно, что девайс отвалился, на самом девайсе ничего. Можно было подумать, что роутер находится очень далеко. Да, роутер находится далеко, но вот точка доступа находится примерно в 2-3 метрах от девайса. В то время как у меня планшет либо ноутбук выдают больше гигабита по этой точке доступа, вот этот вот кусок японской инженерии не способен стабильно держать стрим. Почему? Потому что Sony постарались. И я не просто так говорю, что именно вот этот кусок технологий не справляется, потому что если мы берем какую-нибудь вот такую вот штуку, компудахтер, который, либо мы берем какую-нибудь простенькую консолечку на андроиде для ретроэмуляции, то там магическим образом все отлично работает. Почему так? Потому что идеальные инженеры Sony разработали просто идеальнейший девайс. Следующая часть, конечно же, то, что используется здесь для кодирования и декодирования потока. Я понимаю, что в Sony не встроили в PS5 энкодер-декодер AV1. К великому сожалению, потому что если бы он был, это была бы просто сказка. Однако, даже H265 могли бы здесь нормально сделать с поддержкой HDR и прочего. К сожалению, к великому сожалению, этого не случилось, и мы вынуждены терпеть пиксели. Если на статичной картинке вроде как ничего не видно, то вот если в движении, а если движение у нас находится на черном фоне, то тут, конечно, пиши завещание, я бы даже так сказал, потому что количество квадратиков — это просто ужас, ужас и ад. Играть невозможно. Конечно, присутствует задержка и прочее, прочее,
но к задержке придраться особо сложно, потому что она на приемлемом уровне. То есть то же самое примерно, что если бы я стримил на какой-нибудь другой девайс, в принципе, ощущается примерно так же. С этим тут особых проблем нет. Конечно, мыльцо здесь, потому что работает FrameGen. К счастью, его завезли в данную игру, что очень-очень круто. Можно играть почти в 120 кадров в секунду. Конечно, не на этом девайсе. Также отсутствует VSync. Может магическим образом рвать вам картинку. Как так, а вот так. Картинка рвется, картинка в кубиках. В общем, печалька. Также то, что здесь отсутствует поддержка Wi-Fi 6E, к великому сожалению, можно было стримить с более большим битрейтом, с менее большой задержкой. Но в Sony сказали, вам это не нужно, вот вам отличный девайс за 200 баксов, не включая налоги, надо это всегда помнить. Ты, Васян, покупай, и будет когда можно как альтернативу взять вот этот вот прекраснейший девайс. Но всякие непонятные берут вот это. Также стоит вспомнить относительно недавние новости о том, что поставили все-таки jailbreak для этого девайса, взломали там, установили эмуляторы и прочее, прочее, прочее. Это, конечно, классно для энтузиастов, которые любят именно покопаться в железе, поставить Netflix и прочее. И есть нюанс для конечного пользователя. Памяти здесь 8 гигабайт. То есть в общем, включая систему, включая все, 8 гигов. А теперь, внимание, вопрос. Сколько игр для эмуляторов поместится на 8 гигабайт? Посчитайте в уме. И учитывая железо данного аппарата, это, конечно же, очень такая стрёмная авантюра покупать его ради того, чтобы перепрошить, поставить там что-то, эмуляторы и прочее. Конечно, в теории бы классно было бы поставить jailbreak и поставить другую программу для стриминга с PlayStation 5, но надо ли оно? Надо ли оно? А ответ очень прост: нет. Когда мы можем зайти на AliExpress, купить вот такой вот девайс, Type-C, все хорошо, воткнуть в телефон, скачать нужное приложение, которое поможет нам играть с этим геймпадом на PlayStation 5 и стримить в свое удовольствие. Поэтому, если оценивать объективно, очень много минусов, неоправданно дорого. Даже не думайте никогда покупать данный девайс. Вы от этого только проиграете. Конечно, если вам интересен именно сам девайс как девайс, а не то, что он предоставляет, то есть именно стриминг, а именно вам сама эстетика нравится, просто положить его на полочку и классно, то, в принципе, можно взять за 200 баксов на полочку, так сказать, кому финансы позволяют. Не берем девайс, покупаем геймпад. Не обязательно вот такой вот X2, можно найти что-нибудь другое, что-нибудь интересное. На Алиэкспрессе, кстати, есть очень похожий геймпад на PlayStation Portal, где вы просто берете свой планшет, вставляете и прям один в один PlayStation Portal с более интересными характеристиками. Конечно, вроде как нету адаптивных курков, это минус. А так, плюс-минус, интересная штука, которую я, возможно, закажу и, возможно, даже сделаю видео как альтернатива. Вот это и вот это, например, с геймпадом. Собственно, не покупаем этот девайс, подписываемся на канал, ставим лайк, советуем своему другу Семену посмотреть на еще одного идиота, который купил себе PlayStation Portal. И, собственно, на этом все.